Всем привет! Мы идем в магазин Виктория, чтобы закупиться с собой в отель, потому что у нас отключили воду дома, и мы решили поехать совместить приятное с полезным, снять для вас замок Нессельбек, ну и там переночевать, чтобы быть с водой. Мы не хотим жить без воды, нам неприятно. Вот, ни в унитазе смыть, ни в ванной помыться, ни посуду помыть, ну и вообще ничего невозможно, не постирать. И мы решили вот пока съехать. Мы, конечно, не знаем, когда этот катаклизм домашний пройдет. Но вот если быстро, то значит завтра включат, а значит можно переночевать в отеле одну ночь. И рассказать вам про этот прекрасный замок. Там водятся привидения. Вот. Нам он очень нравится. Там есть музей пыток, а номера там вообще настоящий шедевр. И будем надеяться, у нас все получится, и мы спокойно проведем там ближайшие сутки. Сейчас купим с собой поесть. Я вот думаю, может бананы возьмем? Давай, вот есть. Так. Нет. Вот 4 вот эти неплохие вроде. Ну так, выглядит более-менее. Бананы у нас по 89,90 сегодня. Это мы не будем брать. Это тоже. Ой, ой, кто-то рассыпал помидоры. Сильно прям так рассыпали. Может быть, какие-то орешки зацепить. Наверное, не стоит. Лучше сок взять. Лавируешь между помидорами. Так, пойдем возьмем сок. Лучше взять сок, воду. Вот мы обычно в детском отделе все берем. Потому что есть поверье, что в детском отделе все почище, как-то без консервантов. Хотя всяко бывает в жизни, я думаю. Вот эти мы любим очень соки. Возьми лучше виноградные. Давай вместо... Я просто не видела, что я яблоко зацепила. Я думала, что я виноград взяла. Виноград, банан вот. Ну, еще что-нибудь возьмем или как? Пока хватит? Воды возьмем. Мясо мы не едим. Приглашаем вас на дегустацию. Спасибо, мы вегетарианцы. Так. Что? Акция. Сыр. Это все с собой невозможно взять. Ну, давай вот я хотела вот эти взять. Я такие люблю. И йогурты какие-нибудь хочешь? Нет? А вот этот, может, вот такой возьмем. Даниссимо с шариками. Любите Даниссимо с шариками? Мы любим. Нет, я хотела еще печенье взять. Ну давай. Печенье надо взять. Идем. Там проблема с вегетарианским. Там проблема, да. Есть проблема с вегетарианской едой, и поэтому приходится покупать что-то, хотя бы то, что мы едим в магазине, там печенье, там йогурт какой-нибудь. Потому что молочкой-то мы питаемся нормально. И нам проще взять что-то, пусть даже из сладкого или печенья, чем вообще ничего не есть сутки. Очень сложно с этим. Вот я хотела, знаешь, что вафли, может, шоколадные, смотри, возьмем. И какое-нибудь печенье сейчас поищем. Печенье. Какое бы взять печенье? Так. Я даже не представляю. О, а давай возьмем баранки. Надеюсь, они без плесени. Какого они дата производства? 1 февраля, нормальные. Все, пойдем воды возьмем. Тем более, что в отеле все гораздо дороже. И мы всегда так. Если успеваем затариться в отель с собой. С капустой пару пирожков. Давай возьмем пирожки. Ты набирай пирожки, а я тогда воду сейчас подберу. Так, что у нас тут есть? Аква минерале, негазированная. В принципе, нормально. Есть еще вот такая петель.
Тоже нормально. Не знаю прям, что же лучше. Наверное, Аква Минерале 2 бутылки взять. И не мается. Вот. Я что-то решила взять Аква Минерале. Вот так. Все. И пирожки бери. А еще можно, вот знаешь, что вот булочки. Или, у нас же есть это печенье. Ой, кралики эти. Баранки. Ну, пирожки. Тут в Виктории очень хорошо готовят пирожки. Ну, по крайней мере, сносно. Бери уж 4, что мелочишься ты. Аккуратно давай, старайся аккуратно. Ну, просто 2 это вообще смешно даже. Пирожка. Это на весь день точно не хватит. Мы уже затарились, так затарились. Даже если не съедим, это лучше. У него 8 вроде. 4 штучки, 4 нажимать. Все. Пойдем на кассу самообслуживания. Там, не знаю, может быть, мы сходим в музей пыток, но он жутковатый, если честно. Но там подвал еще есть. Ну, наверное, надо сходить в музей пыток. Музей пыток это интересно, но жутко. Ой, щетки. Зубные щетки еще надо взять. Сейчас, а где они? Там? Нет, не здесь. Нет. В следующем? Нет. Значит, здесь. Сейчас. Да, вот. Здесь. А что ты вышел из очереди-то? Я бы пришла. Ну, хорошо, выбирай. Ты, я так понимаю, выбрать хочешь. Да давай простые возьмем. Мы же на 1 раз их берем. Да. Вот возьмем 2 штуки. И все. Ой, это разные. Разные. Вот такие надо. Так, они. Давай розовую и зеленую. Все. Пойдем. Жарко. Скоро День Святого Валентина. Расскажите, кого вы будете поздравлять с этим прекрасным праздником. Я вот думаю, может быть, я всех буду поздравлять. Такие красивые валентинки маленькие. Интересно, сколько они стоят, маленькие валентинки. Где-то ценник есть? Нет, а зачем ценники ставить? Зачем их ставить, правда ведь? Так догадайся как-нибудь, сколько стоит. И все. Такие симпатичные валентинки. Обнимяу. Супер. Только вот знать бы, сколько стоят такие. Скажите, сколько стоят валентинки? Нет ценника, я не могу найти. Ни одного нету. А зачем? Догадывайся, как хочешь, сколько стоит. Ты мне нравишься. Тебе от меня. Владимир Николаевич уже отбивает товары народного потребления. Такая смешная зебра. Пусть будет все так хорошо, что лучше просто не бывает. За счастливой полосой еще счастливее наступает. Симпатично. Еще такие валентинки есть. Всякие. Их только нет с любовью. Вот есть для тебя с любовью. Такие есть. 14,90. Спасибо большое. Возьму. Владимир Николаевич, я хочу валентинки купить. Можно? Ну, последними их отобьем.
Вот у нас прям. А, все, да? Ну, тогда все, можно отбивать. Раз. Два. 14,90 это недорого. 3. 4. 5. Не хочет. 6. И 7. Все, отбили. Вот мы выходим из магазина, и нам нужно вызвать такси до Нессельбека. И мы поедем туда, в замок. Будем там снимать дальше. Мы едем. Зачем туда ехать? Пробки? Может, пробки объезжают? Сейчас он на Московский, точно вниз, точно на 5. А вы сами, наверное, тоже с усами знаете куда. Я туда поеду. Там, наверное, уйду. Уж на Селбек я закрытыми глазами найду. Так я говорю, ну как бы все, наверное, знают, где замок, и толку-то объезжать 300 раз одно и то же делать. Время еще детское, вроде пробок не должно быть. Надеемся. Не хотелось бы стоять, вместо того, чтобы там уже ходить по замку. Сегодня с утра не было. Кого не было? Пост ГАИ. А, ГАИ? Часто вы туда ездите, в Нессельбек? Да нет. Люди заказывают или так? Нет, у меня, да, это не моя вообще профессия. Все поняла. Баловство. Просто Баловство? я там начал. Поняла. Поезд. Хорошо. Неплохой район. Соснов. Угу. Едем. Скоро подъедем. Недалеко тут. Такой пейзаж за окном. Серенький, я бы сказала, пейзажик, коричневенький. Вот он, замок, виднеется уже. Сейчас будем заселяться. Тут такой небольшой поселочек.
Сверху, да? Нет, Нам в Несельбек. а может быть не... А, нет. Все-таки сюда же приведет. А заезд откуда показывает нам А, не да, возможно. может и есть. Вот такой вот замок. Вот мы вышли из машины, и тут сразу памятник влюбленным. Его плоховато, наверное, сейчас видно из-за освещения. Тут два скелета, как бы стоящие на камне. Забор такой вот остренький с шипами. Замочки висят. И вот эти вот скелеты символизируют вечных влюбленных, вечную любовь. И вот здесь на камне есть такая история. Легенда народа прусского. Земли прусские в древности носили название Ульмигания. Стояли крепости и замки. Вот легенда об одном из них. Пришло время замужества, и хозяин замка велел запереть ворота в замке и бросить ключ, заколдованный на дорогу. Многие пытались оторвать ключ от земли. Однажды Рогайна поднялась на башню и увидела подошедшего к замку юношу, который поднял ключ. Склаве назвал себя юноша. А твое имя? Рогайна. Входи, сказала Рогайна. Отныне тебе принадлежу я и замок. Истекло время, стали жить влюбленные в замке Несельбек. И не было в их жизни печали. Но послали боги испытания и наслали войско, и собрался на битву Склаве муж Рогайны. И плакали они, прощаясь перед дорогой дальней, и надели они на себя, как было принято, пояса верности. Закрыли их на замки и обменялись ключами от тех замков, и поклялись в вечной любви и верности. И просили богов, чтобы даже смерть не смогла их разлучить их любящие сердца. Минули годы, а Рогайна все ждала мужа, вглядываясь вдаль с высокой башни замка. Однажды увидала она приближающегося к замку всадника, выбежала навстречу ему, сердце не обмануло ее, это был ее Склаве. Сбросились они в объятия друг друга и замерли, переполненные любви. И исполнили ли боги просьбу влюбленных, остановили боги для них время. Текут года, столетия, неумолимое время поглотило тела Рогайны и Склаве, но их фигуры стоят нетленные, и напоминание потомкам о великом благе земном, любви и верности. Вот такая история. Зачитала вам. Вот это чудовище рыба-лев называется. И драконы вон там на балконе висят. Видите, такие крутые. В общем, про чудовище рыба-лев я вам в номере прочитаю, потому что там в каждом номере замка лежит такая история. Вот тут вот есть длинный велосипед. В нем прикол в том, что один должен педали крутить в одну сторону, а другой в другую. И это очень интересно. Здесь вот такой вот водоем, кто-то кинул туда газету, но обычно он чистый. И там часто плавают утки. Это ров, вырытый вокруг замка. Все как надо. Ну, замок примерно видно, да? Давайте его осмотрим немножко так вот спереди. И будем заходить внутрь, естественно. Вот здесь вход в ресторан, а там вход в отель, в гостиницу. Отель, по-моему, 4 звезды, да, Владимир Николаевич, или 3? По-моему, 3 твердые у них. 3 твердые. Не, у них прям на сайте размещено, только я не помню. 3 или 4, но, по-моему, 3 твердые звезды у них. Мол, мы прибавлять не будем, но мы за свои звезды отвечаем. И действительно, у них хороший уровень. Хороший. Не могу сказать, что идеально здесь все, но вот так. Заходим. Лестница такая. А тут ворота. Ну, естественно. Как во всех замках. Двери автоматические. Здесь холл. Довольно такой приятный. Зеркало. И вот такие вот креслица, диванчики. Да, 3 звездочки. Нет, нас 2. Это да, но мы не хотели. У вас на 1-м этаже только? Номера.
Нет, у вас на втором этаже. О, отлично. Потому что мы в прошлый раз жили на первом, нам хочется уже что-то, ну, другого просто интересного чего-нибудь. Хочется разнообразия. Какой красивый довольно-таки замок. Тут гобелены висят, тканные. Вот здесь есть коридор, он ведет в ресторан. Зеркало, вот такой коридорчик. Потолок. Потолок особенный, конечно. Он весь как тканым гобеленом, получается, задекорирован. Здесь есть спа. Спа находится в подвале. То есть нужно спуститься в подвал, и там можно будет сходить в баню, в бассейн и так далее и тому подобное. Вот так вот тут все обустроено. Мне очень тут нравится в этом плане. Вот. Такая лестница. Лестница ведет в номера. А здесь в прошлый раз мы жили. Вот в этом вот закуточке. Тут номера тоже неплохие. Все оформили? Да. Хорошо. У нас номер 28. Да, 28 номер. Пойдемте. 28 номер. Поднимаемся. Здесь у нас тоже гобелены. Такие вот шикарные светильники. Вид из окна неплохой, в принципе. Но там будет лучше. Идем. Мне нравятся и ковровые дорожки, и как оформлено весь все вот тут в замке. Все гобеленами, все вот такими светильниками. Ночью тоже очень приятно. Так, это 26-й. Тут все вот так задекорировано. 28-й там, да? Еще убирают, что ли? Странно. А у вас же в 2 часа заселение. А мы забронировали его в 1:30. Столешницы. Хорошо. Да. Выясните. Тут еще есть номера. Такие. Я сегодня не накрасилась, если что, меня извиняйте. Вот здесь вот так. Тоже висит гобелен, такие холлы. И все в номерах. То есть есть люкс, есть просто номера. Так, 23-й, 22-й, такие вот. Очень симпатично. Я очень люблю этот отель. Очень люблю. Ну, он красивый, реально. А как в номерах, так это вообще прелесть просто. Просто прелесть. Вот такие вот люстры шикарные. Внизу нет. Да зачем? Сейчас, наверное, скажут, какой номер у нас или что. Нет, у нас просили на 15 минут подождать. То есть нас заселят все-таки? Да. Ну, пойдем вниз или что? Хочешь туда, вниз? Я-то думала, что нам собираются выяснять и менять номер. Нет, нет. Ну все, тогда пошли. Нас пока не селят, как ни странно. Ну, давайте подождем. Тут вот есть и 3-й этаж, и 4-й. Есть музей пыток. Мы, наверное, туда сходим чуть попозже, чтобы вам его показать. Мне он уже, конечно, не интересен, он жуткий. Но я хочу показать вам, потому что мы же приехали в мистическое место. Сейчас уборка, нас попросили подождать. У нас, да, странно, у вас же в 14, да, заселение? А у нас время 3 не селят. 24, 26 секунд. Тут вот зона ожидания у нас такая красивая зона. Позже, конечно, сходим и в ресторан, и в музей.
Сейчас выясним все. Может быть, нас еще куда-то. Какой теперь у нас номер? 22. Хорошо, спасибо. Ну, посмотрим. Может быть, в 22-м нам повезет больше. Сейчас узнаем. Узнаем. 22-й там. Да, я знаю. Так, тут 25-й. Мы идем в 22-й. 23-й. И 22-й номер. Ура! Это наш. Заходим. Так. Вот такие тут номера красивые. Давай, ты пока поснимаешь, а я... Шикарно. В прошлый раз на стене была такая великолепная картина. Здесь нет картины. Ну, такой номер. Кто-то воевал с торшером, похоже. Не с торшером, а со светильником. И довоевались. Довоевались до кривизны светильника. Ну, в принципе, так очень красиво здесь. Мне нравится, конечно, как тут все устроено в этом замке. Вот. Вот такое окно. Вид на уточек. Пейзаж за окном. Впечатляющий. Шторки. Ну, симпатичное кресло. Ретро все такое. Все такое прям замковое, средневековое. Вот. Посмотрим ванну. Вот здесь такая ванна. Полы здесь всегда с подогревом. Унитаз, душевая кабина. Вот такое зеркало. Тут я, не накрашенная. Потому что, ну, у нас воды не было. Я, ладно, хотя бы успела утром принять душ. И уже супер. А уж краситься я не рискнула, потому что потом неизвестно, как вымыть руки и так далее. Ну, я еще это успею все сделать. Вот такой номер. Ну, мы пока будем располагаться и отдыхать. Оказалось, что в том номере не ловит связь вообще никакая. Не знаю, что уж там такое происходит, радиация или еще что-то. Но ничего не ловит, и нам пришлось, ну, поменять место жительства на 28-й все-таки номер. Вот, потому что иначе мы бы просто остались без связи. То есть вообще заходишь в номер, пропадает любая связь. Вот. И поэтому пришлось переехать. Вот такой нам номер дали, 28-й. Другой немножко, но это все призраки, это они. Точно. Точно, Владимир Николаевич, это все призраки. Двери самостоятельно открываются. Давайте посмотрим, что тут в ванной происходит, как тут все устроено, все ли в порядке. Полы тоже вроде как с подогревом, но менее теплые почему-то, чем там. Однако мы только что включили электроэнергию, может быть, из-за этого. Но, в принципе, все похоже, все так же. Стоит стакашек, фен, унитаз, освежитель и зеркало, в которое лучше ночью смотреть. Лучше в темноте, со свечой, самое то. Шкафчик, коридорчик, все как бы в принципе нормально. Люстра, вот. И вот такой вот гобеленчик. Я считаю, очень красивые номера здесь. Но на первом этаже, честно скажу, лучше. Но мы неплохо отдохнем и в таком номере. Вот. Потому что мы в прошлом раз были на первом этаже. И, ну, хотелось бы уж на второй попасть, да. Вот так, будем пока отдыхать. Мы пошли в ресторан. Немножко отдохнули. Поработали. Сейчас уже вечер. Мы пошли в ресторан. Ну, еще светло, не вечер уж прям. Нам нужно было отдохнуть и поработать. Сейчас пойдем кофе попьем. И в музей сходим. Вот такой тут коридорчик. Красивенький. Тут гобеленчики. Тут окошечко, тот же вид. На коврах везде написано «Нессельбек». Вот.
Идем в ресторанчик. Здесь же, да, ресторан. Помоги. Здравствуйте. Мы будем внизу сидеть. Мы хотели кофе попить. Пожалуйста, может быть, на баре. На баре? Нет, мы, наверное, за стол сядем. Вот такие тут места есть. Тут кольчужка висит. Рыцарская. Спасибо большое. Вот меню. Меню тут, да, оригинальное, все из мяса. Для вегетарианцев очень подходит. Самое то. Вот из-за того, что тут все из мяса, нам приходится иногда с собой брать продукты. Ну, в любом случае, здесь можно что-то найти, конечно. Но еще и способ приготовления. То есть, если вам пожарят картошку, то она будет вся в масле. Куча масла. Все по-рыцарски, по-средневековому, понимаете? Все как будто бы вы вот попали в то время. И готовят так, именно как будто вы туда попали в то время. Вот. Ну, в любом случае, мы сейчас что-нибудь закажем и посидим, попьем кофейку. Так-то тут вот такая обстановочка. Такие лампы рыцарские, рыцарских времен, тевтонских времен. Вот такие столы прям массивные. Барная стойка, там круглые столы, все шикарно. Ну, а сверху в ресторане тоже вид очень прекрасный такой. А вечером, может быть, будет даже живая музыка, но мы еще пока не знаем. Ну вот нам принесли кофе, мне вот латте принесли. Я не знаю, на чем оно стоит, но оно сейчас упадет на тарелочке. И то же самое у Владимира Николаевича на тарелочке сейчас упадет этот американо. Вот. Ну, такой кофе. Вроде бы фирма Лаваца, должен быть хороший кофе. Должен быть хороший кофе, да.